Всем привет, с вами Катя И сегодня я снимаю видео обзор на мой на мои два ЛД. Да. Итак, мой первый ЛД это обложка этого первого ЛД код Саймон. Нет, неправильно, так. Код... Правильно, код Саймона. Да. Так, первая, первая страница моего дневника, это анкета. Вторая страница, то есть начало, самое начало, это 1 января 2015 года. Я написала, что мне подарил Дед Мороз и нарисовала одну конфетку из этого мешка. Вторая запись это 2 января 2015 года. Здесь я писала красной ручкой. И так как у меня было хорошее настроение, я нарисовала карамельную страну. Но не раскрасила, а не раскрасила позже так как решила, что не буду ничего изменять в моем личном дневнике. Следующая запись – это 3 января 2015 года. Я, я нарисовала фигню какую-то и сердечки. И следующая запись. 5 января, так как я была занята 4, и не успела написать. Я нарисовала 5 января собачку. Собачку я рисовала сайта. Сайта как нарисовать. Ну, она, конечно, не так называется, но сайт очень хороший. Рекомендую. Следующая моя запись 7 января. Тоже 2015 года. Тут я нарисовала на Мишку Ориндиады и и ну, годом, деточку. Так. Нет, это не я тут не арестовала. Это у меня мама в дневнике рюлась. Да. Но в дневнике второй части она не роется так так, как не знает о его существовании. Да. Следующее. Следующая моя запись была 13 января. Эм, моя мама обожала эту грустнокровище пиратки, я нарисовала корабль. Да. И здесь у меня радуга. Если вытащить полоску, например, синего цвета, то у тебя будет завтра настроение плохое, и ты будешь плакать. Да. Ну, наверное, это не правда я не экстрасенс, я не ясновидящий. Итак, следующая моя запись была второ... 22 января, но тут ничего нету интересного. А потом я написала 26. Я написала, я уже написала красной пастой и нарисовала сердечки. Да. После этого я написала 28 января. И нарисовала котенка розового котенка из Он У меня кстати есть. Вот он. Могу, конечно. И на следующей странице было 30 января. и нарисовала себя. Знаю, что не очень похоже. Но если кому-то понравилось, то напишите об этом в комментариях. Так, на следующей странице была тоже 30 января. Я нарисовала голубую птичку. Вот. Следующая моя запись была 4 марта. И я нарисовала вот таких вот заек. Вот. Следующая была. Следующая запись я сделала 7 марта и наклеила своего любимого певца Димочку. Димочку. Биланчик, Особенно обожаю его песни читателей. Все невозможно возможно. Да. Тут была. Синяя тема 14 марта, но я ее не раскрашу. Кому-то интересно, что это синяя тема, синяя. Вот. Подвох, узнай, кого я люблю. Итак, я люблю... Это не парень. Это подвох в этом не заключается. Я люблю кошек и хомячков. Ха-ха-ха. Я умею круто пошутить. Вот я нарисовала мороженку. Это было седьмого. Это было уже седьмого. Так, подождите. Боже мой. было 7-7 э, апреля да. я же вам не показала еще я наклеила вот таких двух девочек вот девочки вот мороженка далее я наклеила мои хотелки Я хотела себе вот такие вот туфли, чтобы в них вставлялась флешка. Э -э, далее я хотела себе мишку. Гуделку. Далее, на следующей странице я хотела Вену, Париж и Лондон. И хотела стать супермоделью. Так. было мое утро. Тут вот хватит спать. Дальше я иду чистить зубы. Но тут вы сами поймете, так как это у многих есть. И не подумайте, что я стерла. Ха-ха-ха, я сперла. Э -э. Так. Далее я написала, ну не я написала из а интернета, взяла стих про школу. Итак, слушайте внимательно. Сон, будильник, утро, кран, блузка, юбка, чай, стакан как кудри без пяти, Туфли, дверь, замок, ключи, Тучи, белые банты, Первоклассники, цветы, Шум, ворота, Смех, толпа, Мысли, нож, ружьё, Сила, Линейка, строй, учителя, Директор, классы, болтовня, Звонок, верёвка, Стул, петля, Осень, первое сентября. И тут я наклеила вот таких вот список. На следующий еще <свист> Знаю, что вам уже, наверное, надоело. Это видео будет еще очень долго. Но некоторые я пропущу, так как на этих страницах ничего интересного. Так. Тут ничего интересного, ничего интересного, ничего интересного. Вот. Я купила новую клетку для своего хомячка. Кто-то еще не знает, у меня есть фоняк. Oh, вот, и это этикетка, близко от нее. Так. Так, так, Это видео уже скоро закончится. Так я тут я так как я была в Екатеринбурге я я наклеила там была акция там была акция то есть ну фанти акция там надо было в мишень кидать э, вот я выиграла вот такие вот наклейки и они были наклеены вот на этом так, дальше, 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 чуть-чуть, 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 Так. Это последняя страница моего дневника. Да. Это мой первый личный дневник. Второй лучший юнит мой. Я его до сих пор веду. Ну, я его веду сейчас, так как еще начинаю, но я сниму про него видео позже, тогда, когда закончу. Вот его обложка. Итак, я хочу вам сообщить еще одну новость. Уехала моя лучшая подруга Аня Дреган но она уехала ненадолго. Она уехала на Кипр на 7 дней. Да. Я по ней очень скучаю. Тухнуть будет без нее в ближайшие 7 дней. Да. Если кто-то не знает, то Аня Дрэга это тоже видеоблогер. Она моя лучшая подруга. Мы с ней снимали много очень видео на ее телефон но не выкладывали, так как с ее телефона нельзя выложить. У нее такой телефон, есть такие телефоны. Да. И я с вами прощаюсь. Если вам понравилось это видео, ставьте большой палец вверх. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. Всем пока-пока, до новых встреч!